Него туда лезть, близко очень потому что человек может быть пьяный вы к нему наклонились начали ему там что-то пытаться делать а он ударит вас рукой и вы можете пострадать поэтому аккуратно вот так как я показываю в случае необходимости вы всегда можете от него отойти после того как потом все вопросы после того как вы убедились что он находится без сознания нужно посмотреть есть у него дыхание или нет для этого одну руку мы кладем на лоб, придерживая подбородок, делаем разгиб головы назад, наклоняемся пострадавшему и считаем про себя до 10, внимательно смотрим на грудную клетку, есть движение или нет, внимательно слушаем ухом, дышит он или нет, и внимательно чувствуем щекой, идет воздух или нет. Если грудная клетка не работает, не поднимается, вы не слышите дыхания и не чувствуете щекой, значит он не дышит и ему требуется не